Вчера я шел по зале освещенной, где так давно встречались мы с тобой. Ты здесь опять безмолвный и смущенный. Невольно я поникнул головой, и в темноте тревожного сознания былые дни я различил едва, когда шептал безумные желания и говорил безумные слова. Знакомыми напевами томимы стою, в глазах движения и цветы, и кажется, летя под звук любимый, ты прошептала кротко, что же ты. И звуки тешь и тешь благоухания, и чувствую, пылает голова, и я шепчу безумные желания, и лепечу безумные слова.